Добрый день, дорогие друзья! Сегодня решил дома поужинать яичницей и поделиться с вами для кого-то может быть новым, и для кого-то может быть не новым способом, на чем можно пожарить яичницу на рыбалке. Называется это индейская свечка. Очень давно хотел испытать, попробовать, но как-то не удавалось. Вот решил дома, пока появилась свободная минутка. Получилось у нас, нашел я, пришлось поколоть дровишки, и вот выделил одну такое полено. Значит, что такое индийская свечка? Это вот такое полено, или как его назвать, разрубленное пополам. Середину я вырубил топориком. Она пойдет на растопку, мы сейчас меленько их порежем. Также в качестве растопки срежу кору, чтобы лучше распалить. Для этого мы применим ножичек. Можно это и топором сделать, может быть это не обязательно, когда сухое дерево, можно там насобирать каких-нибудь шишек, иголок. Но мы не в лесу, будем растапливать чем угодно. В принципе, с собой всегда вожу такую газовую пьезогорелку, поэтому попробуем, может быть, ей растопить. И приготовим себе яичницу, посмотрим, насколько это практично, эффективно, как это работает. Самому очень интересно, хотел попробовать. Смотрим дальше. Так, у нас, значит, готово полено. Есть вот такая вот горелочка газовая, которую всегда беру с собой на рыбалку. Щепочки, спички. Попробуем распалить без газа. Не знаю, получится, нет. Если что, будем с газом. Проволочка. Газеты сейчас принесу. Что, пробуем спичками поджигать? Сейчас. Спичкой неудобно достать. Попробуем немножко по-другому. Так, ну вот, распалили мы свечку индейскую-то. Дерево сырое. Скажу сразу, что на сырое дерево очень трудно распалить. Пойду за сковородкой. Вот яички готовы. Масло готово. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Вот так выглядит огонек красиво, без вспышки. Горит наша свечка. Жар достаточно такой горячий. Такая у нас чугунная сковородочка. Значит, что мы сделаем? Чтобы не нарушать систему вытяжки или вентиляции, поддувала, как это по-научному, не знаю, поставим такую штуку, чтобы тяга была. Так, ставим сковородочку. Выливаем, наливаем маслица, чтоб не пригорело. Значит, у нас тут
Под низом стоят щепочки, чтобы воздух попадал, тяга была. И также между сковородкой или чайничек, если его поставите на рыбалке, тоже. Ну, сковородочка немножко нагрелась. Убиваем яички. Скажу сразу, что на сыром дереве очень плохо эта штука работает. Распаливал очень долго. Ну, как-нибудь на рыбалке возьму сухое полено и повторим это с нормальным деревом. Ну, хотя вот он, огонь пошел, здесь пошел. То есть тут у нас тяга, сковородочка, яйца поставили. Все это шатко стоит. То есть смотрите, чтобы не упало у вас. Может, это будет казан или чайник. Сегодня у нас такие домашние яйца на индейской свечке. Смотрим дальше, потом на финише расскажу. Так, вот у нас все тут жарится. Покажу, как процесс идет. Вот оно видно, что там что-то внутри горит. Значит, надо посолить. Криво немножко. Сковородочка стоит, но уже видно, что яйца жарятся. Значит, вот он тут огонек идет. Ну вот подошло к концу. Наша яичница готова. Закипела. Сегодня на тренировке потратил белки, углеводы. Надо пополнить запас. Эксперимент, считаю, получился удачным. Делал такую штуку первый раз. Значит, в чем фишка? Сырое дерево очень тяжело распалить, как у меня получилось. Внутри получается такая отверстие все больше и больше. Сейчас разорелось. А так можно туда вот подкидываете щепочек, когда огонек слабенький, и оно разгорается. Летом в хорошую погоду попробуем это сделать на сухом дереве, на природе, на рыбалке, а не дома. Узнал несколько нюансов новых, поэтому считаю, что уже могу сделать на природе. Это на природе очень долго у меня это было бы. Конечно, без баллона газового у меня не получилось бы это ничего. Летом повторим. Мне приятного аппетита. Вам спасибо за просмотр. Подписываемся, ставим лайки. Пишем, интересно ли вам было данное видео или нет.